Из с нами на связку Нино Катамадзе, грузинская спевачка и громадская диячка. Так, Нино, э, витаем вас. Добрый вечер. Добрый как... вечер. Витаем. Дорогие друзья, как раз я вам покажу, как сейчас присоединяются новые, поддерживающие студенты и друзья, которые как-то, э, чтобы не устали, и те митингующие э, здесь, э, когда группами меняемся. И как раз вот как как раз эта сила нужна, чтобы обменяться энергиями и еще большими силами как бы э, протестовать за свободу за свободу голоса за свободный выбор вот такие не прекрасный na... центр центр Тбилиси, мы так разумеем то это, это улица Русавели. Я не могу добраться до самого центра отсюда э километров, потому что там же уже много народа, э и много народа, и э потом не будет ловить. Поэтому я остаюсь mm -hmm. здесь. А там... Вчора було двісті тисяч чоловік, сьогодні також тобто, не міста уже народу збирається. Кожного, кожного ранку чи кожної ночі, й кожного вечора правоохоронці і влада вдавалась до розгону протестувальників. Яка зараз ситуація? Наскільки безпечно? Що ну, ви особисто бачите? Про що говорять люди на грузинських вулицях на вулицях Білісі? Люди, все абсолютно, это, это во-первых, ни в коем случае не политический какой-то орг... организованный с политическими организациями. Это самовольный, свободный дух, и все абсолютно точно знают, если мы за... будем соглашаться на нелегитимное правительство, которое украл наши голоса, наши свободные голоса, которые они, они дали слова, что они будет честный выбор. Естественно, после предыдущих митингов, когда было марта и апрель, май месяца, весь народ абсолютно согласен согласились и спокойно дождались свободных выборов. И эти выборы были украдены, были жесткие нарушения, людей угрожали, покупали голоса. И абсолютно, абсолютно, абсолютно честные реакции народа, который на Кабахидзе, который бы сказал, что государство приостанавливает приостанавливает сотрудничество, партнерство Европейского Союза. Это похоже на, на Януковича, но... А. <кій> <кій> так, це дуже схоже, дуже схоже причини <кій> <кій> і те, що відбувається на Євромайдан, який був у листопаді, якраз листопаді, грудень і далі 13-го року, і от тоді тоді, якраз на майдані одразу з'явилася сцена і творчі люди якраз підтримували протестувальників своїми піснями, в тому числі можливо в Грузії, можливо, в Тбілісі. Это теж планується і теж буде. А, і ви, напевно, там будете також? Редненький, грузинский народ, это европейский народ. Как и украинский народ, это европейский народ. За 30 лет свободной жизни грузинского государства мы научились быть вместе, служить страну, как бы объединяться, разрешать все, всякие проблемы. Наши молодежи, которые сегодня перед страшных робокопов и они они стоят прямо как как на войне просто и но они бесстрашные и, и у них совершенно нету такие сентименты Советского Союза поэтому четкий выраженный абсолютно мирный э, про, э, протест народа Объединенного народа и не только в Тбилиси а это это и в Кутаиси в Атууме в этот как его в Фоти и маленьких городах и поддерживающие уже школы, школы поддерживать, студенты поддерживать. абсолютно это народное восстание, но абсолютно мирное, без агрессии, потому что ну, с нашей стороны, даже если посмотреть, это похоже на, на, на очень-очень такой интересный, если можно сказать, красивый сопротивление, потому что все красивые, все сопротивляются новогодними хлопушками. Это и, и и не боятся даже uh -huh. я не знаю сказать uh -huh. все uh -huh. uh, но государство к сожалению нелегальное государство uh, они uh, не имеют права uh, как бы чтобы как бы его использовать все все ресурсы которые государственные ресурсы начиная так. полицейские начиная, да они используют все ресурсы и поэтому очень Очень как би бы, это, это все бачить і оцінює грузинський народ, який да, мудрий народ, який добрий и... народ. Так, да, погоджуємося з вами в цьому. Ніно, ми вам вдячні за те, що ви вийшли в ефір, за те, що ви показали, що відбувається на вулицях Білісі, на грузинських вулицях. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. у вас. Прекрасную, прекрасную. Водки, я вам покажу прекрасно. Пока, я вам покажу э, человека, который, посмотрите, как э, ага. она абсолютно готова готова борьбу так. за своих детей, за, свои, за свое будущее. Так что вот все просто, у всех есть, у меня даже в кармане, у всех есть э, приборы. Все так, парили. респіратори спасти ну, респіратори щоби спасти себе. Да ми пам'ятаємо це, також в Києві це теж використовували особливо під час коли палили шини. Ніно, ми вам вдячні. До вдячні зустрічі. за те, що слава долучились України. до ефіру. До зустрічі, до нових зустрічей в ефірі Суспільного. До, до Ніно слава Катамадзе, України. героям зустрічі, слава.